Всем привет, ребятушки! Меня зовут Владимир, и сегодня я придумал очередной магнитофон. Бля, сука, что я говорю? Сегодня я придумал очередной эксперимент с магнитофонами. Сорян, ребятки. Я еще сонный не до конца проснулся. Вру. Я еще не до конца напился. Так, полторашечку пивка принял. Ладно, вы поняли, я, естественно, проснулся уже давно, просто я слегка такой под хмелем, скажем так, выпил пивка. Смотрите, что я сегодня придумал. Эксперимент, ну не эксперимент, так, демонстрация, скажем так, записи с кассеты на кассету, с источника на кассету, т.д. и т.п. И что в итоге получится. И да, смотрите, вот это кассетная дека. Это Айва 910 модель. Эту кассетную деку я приобрел несколько лет назад, там 2 или 3 года назад, не помню. Так вот в чем прикол. Я у него нашел функцию, о которой я даже не догадывался. Я читал мануал, то есть как управлять этим магнитофоном. Вроде я думал, что все про него знаю. Ну что я, например, знаю? Включаешь воспроизведение, играет. Нажимаешь перемотку, он ищет следующую песню. Соответственно, останавливается, начинается воспроизведение. То есть автопоиск есть. Но есть прикол, которым я даже не догадывался. Случайно получилось обнаружить. Вот смотрите, у меня есть другая кассетная дека. Ну, чуть позже вы ее увидите в кадре. Это Technics 404, BX 404 модель. У него нет автопоиска, но если включить воспроизведение и одновременно нажать на кнопку перемотки и удерживать ее нажатой, то просто начинается такая перемотка, и звук такой очень быстро мотает. Здесь тоже это есть. Я офигел, смотрите. Я думаю, на камеру это было слышно. То есть, пока я держал нажатой кнопку перемотки, он, ну, то есть, головка немного опускается вниз. Ну, здесь, да, головка под кассетой. При этом включается перемотка. То есть, слышна музыка на ускоренной перемотке, в режиме перемотки. Ну, нет, этой фигни в инструкции. Я, по крайней мере, не помню этого. Случайно получилось. Да, кстати, как-то у меня были такие вопросы, типа, вот такой-то магнитофон, а почему ты сразу не нажимаешь кнопки, зачем ты каждый раз нажимаешь извлечь кассету, там, вставить кассету. На кассетных магнитофонах, у которых моторизованный кассетоприемник, да, можно, то есть ты вставил кассету, не закрываешь карман, нажимаешь play, поехала. Так вот, вопрос был про Technics 575, такой у меня двухкассетник. И значит, а что ты каждый раз извлекаешь кассету, там, только потом нажимаешь play, стоп, можно сразу извлекать, там, или сразу, как только ты ее вставил, не закрывая под кассетником, нажать play? Можно. Здесь можно. А у 575 кнопки воспроизведения, то есть воспроизведение вперед, воспроизведение назад, стоп находится здесь. И когда ты открываешь подкассетник, доступа к этим кнопкам пальцем, ну вот просто так, как здесь я тык и все, нет, там нету, там надо как-то извратиться снизу, там слегка, чуть-чуть, чем-то тоненьким, то есть на 575-м Technics, то есть можно тоже ставить кассету, не закрывая подкассетника, и нажать play. Это сработает. Закроется, включится автоматически воспроизведение. Но пальцами ты тыкаешь, крышка верхняя перекрывает доступ к этим кнопкам. Поэтому там никак. А, да, что я придумал? Сколько там наговорил? Ох, сколько минут уже прошло. Так вот, что я хочу сегодня предложить. Давайте так, смотрите, я выберу на компьютере, ну, какой-нибудь файл с хорошим, так сказать, звуком, скорее всего, флаг какой-нибудь. Скорее всего, это будет музыка, на которую YouTube не реагирует и не заблокирует видос. А значит, скорее всего, это будет группа Silicon Dream. Вот YouTube на нее не реагирует, нет на нее авторских прав. Значит, так, выбираю один трек.
воспроизвожу с компьютера, записываю на эту деку, на Айву, выберу кассетку, пожалуй, TDK-шечку. Дальше эту запись, которую я запишу на этом магнитофоне, я еще раз воспроизвожу. Воспроизведение с него идет на магнитофон Technics BX404, да, на него, пожалуй. Потом еще раз воспроизвожу. Все это дело оцифровывается на компьютер, а потом я смонтирую таким образом, чтобы вы слышали, играет источник, то есть сигнал, который подавался на эту деку. Потом вы услышите, играет эта дека. А потом вы услышите то, что получилось при перезаписи с одной кассеты на другую такую же кассету, но уже на другой магнитофон, соответственно, на Technics. Ладно, перемещаемся поближе к компьютеру. Как вы видите, моя студия все еще в процессе ремонта. Здесь ничего не продвинулось в этом плане. Поэтому в другую комнату, там эти магнитофоны я сейчас и состыкую. Слушайте, чуть было не забыл. Кассеты-то я сказал, какие будут, две одинаковые. Я чуть было не забыл, каким образом я буду все это делать. Смотрите, Айва. Я на ней записываю тестовый сигнал. Вот, смотрите, вон там программка, да. Записываю на кассету. Ну, типа 0 дБ. Уровень записи, я думаю, вам прекрасно видно. Зачем, спросите вы? Это нужно для того, чтобы настроить азимут головки на втором магнитофоне так же, как здесь. То есть, смотрите, я сейчас записываю тестовую кассету. Ну, несколько минут. Потом эту кассету я проиграю на другом магнитофоне. Вот он. Вот он стоит сверху. Technics. Соответственно, на нем будет та же самая настройка. То есть, азимут дорожки будет соответствовать. Потом ту кассету я проиграю здесь и оцифрую. Ну, по одной простой причине. В плане воспроизведения этот магнитофон лучший. Он просто лучше воспроизводит. Этап второй. На нижнюю кассету я записал. Теперь магнитофон этот соединен с этим и с этой кассеты. Вот она. Вы видели. На точно такую же TDK-шку, но в верхнем Technics я запишу. Так, включаем здесь у нас запись. Пошло здесь воспроизведение. С кассеты на кассету. Теперь третий этап. Смотрите, первая кассета. Это первая копия, записанная на Айве. Это вторая копия, записанная на Technics, которую записывал при воспроизведении кассеты с Айвы. Теперь обе кассеты, первую и вторую, я воспроизвожу на Айве и оцифровываю. Classic acid, that's it. Have a nice trip. Burn it. Learn it. Luigi came to New York City just for a holiday, looking for a young, pretty girl in the USA. Punky hair and ghetto blaster under Harlem sun. Fräulein, let me be your master, turn my blaster on. Ludwig van. Ludwig van.
Ludwig fun, fun, fun. Bang the bass drum. Ludwig fun, fun, fun. Carillon and discotheque, jumping classic acid, attack tag of the high tech, dance with Roger Rabbit. Georgie Bush is asking you where you're coming from. Broadway may be nice too. I am coming from Bonn. Ludwig from. Ludwig from. Ну как, ребятушки, услышали разницу между первой копией и второй? Я думаю, что точно услышали. Вот как по-вашему? Первая, вторая копия. Адекватно ли это все дело звучало? И где было лучше, по-вашему, на слух? Жду ваших комментов и увидимся еще.